Привет всем! Это 4 глава Наруто-тян Дитя природы. Она бродила по комнатам, через 15 минут запечатала скопированные техники. Она взяла один свиток с техникой Эдо Тенсей. Ее создал Ашера Оцуцуки. Она была запретной. Еще несколько документов. И вышла из резиденции. Она у двери сняла куртку и футболку и запечатала их, надела одежду Мадары и подошла к нему и сказала: «Прости уж, не одолжишь ли ты штаны? Не смей, ты, бесстыжая девка. Мне нужно, чтобы меня не преследовали собачники. Ты ведь большая шишка в этой дрянной деревне. Что за оскорбление? Сам бы планы первого Хокаге посмотрел. Глупец. Он от Изуны какого-то хочет избавиться, а потом подстроить твою смерть на миссии». Мадара был в шоке, и Наруто вытащила папку и, сняв с Мадары цветы, вернула ему способность двигаться. И Мадара опять поставил у горла Наруто косу. «Если отпустишь, отдам, а если нет?» И папка с краю начала гореть. Мадара, помедлив, убрал косу, и Наруто отдала папку и ушла. И у ворот деревни сыграла мелодию наоборот, и они все начали просыпаться. А Мадара пошел домой и, заперевшись в комнате, начал читать и понял, что Наруто не врала, и сжег папку. Он пошел и использовал на Хашираме Коутама Цуками, и он отдал приказ защищать Изуну. И начал слепнуть. Он ушел и спокойно лег спать. Наутро он проснулся, и его отправили на миссию одного. Он пошел, и у деревни Тумана на него напали, и очень сильно ранили. Он не мог двигаться, и его спину воткнули меч, и он на последних силах использовал Аматерасу, сжег почти всех, но один выжил и умер, как все думали. Начался дождь. Выживший сообщил обо всем, и вот он лежит и слышит голоса, и вдруг удар в голову, а потом звуки флейты, и уснул. Это была Наруто. Она, забрав Мадару, пошла в свою пещеру, обработала его раны и оставила его отдыхать. Она начала готовить еду. Через день Мадара очнулся. Он услышал шорохи и сказал: «Кто это?» «Ты ослеп? Забыл ту, кто тебя обокрал?» «А, это ты. И почему ты спасла меня?» «Просто так. Проходила мимо». «Ясно. Что с моими ногами? Я их не чувствую». «У тебя больше нет ног?» «Ты порвал все связки ног». Мадара был в шоке и, уткнувшись в подушку, уснул.